Если ворон сел на крышу вашего дома, вообще, если часто вороны каркают. Есть люди, которые живут недалеко от кладбища, и поэтому вороны все время прилетают, улетают. Тогда вы можете не обращать на это внимания, потому что в любом случае ворон привлекает кладбище, да, и если ваш дом недалеко, они могут так иногда и на вашу крышу спуститься, но это не говорит о том, что это смерть. А вот если ворон тут не мог появляться, и вот в последнее время часто появляется, начинает каркать вокруг вашего дома, садиться на крышу дома, знаете, что это к смерти.